Hi, зумеры! Эта карта звездного неба выглядит совершенно обычной, пока не выключишь свет. Свет – это не только волна, это поток частиц, фотонов. И каждый фотон несет энергию. Когда фотон налетает на электрон, электрон получает пинок и перескакивает на уровень повыше. Но долго тусоваться на этом уровне невыгодно. Все в природе стремится к минимуму энергии. И возвращаясь, электрон испускает лишнюю энергию в виде фотона. Вот почему карта звездного неба продолжает светиться в темноте. Это люминесценция. Еще больше полезной информации в моем телеграм-канале. Подписывайся. С вами был Разбор с Иващуком.